Возле правления, как всегда, народа было много. Все ждали автолавку, которая приезжала 2 раза в неделю. На длинной скамье сидели женщины и охотно делились новостями. «Слышали, у Захаровны жиличка появилась?» – шептались они. «Ага, я видела ее мельком, молодая совсем», – откликнулась соседка той самой Захаровны. «Интересно, кто такая? О, а вот Захаровна идет, сейчас у нее и спросим». «Здравствуйте, бабоньки, я не опоздала? Автолавки еще не было?» Запыхавшись, спросила Захаровна. Не было, Марья, да ты садись, да рассказывай, что за девчонка к тебе приблудилась? Родня, что ли?» Загалдели женщины. Марья втиснулась между ними и затараторила. «Это точно, приблудилась девчина. Я ж на краю деревни живу, прямо у большака. Только прикорнула, стук тихий в окошко. Я сначала даже подумала, что привиделась. Потом слышу, нет, скребется кто-то. Выглянула в окно, девчушка стоит в одном платьишке. Я спрашиваю, кто такая? А она мне: «Пустите, бабушка, воды попить». Струхнула сначала. Думаю, вдруг за углом детина какой стоит. В телевизоре вон чего показывают. Говорю: «Иди от Седова, там дальше колодец, там и попьешь». Легла опять, а не спится. Думаю, зря я так. Наши родители никогда в просьбах путникам не отказывали. Накинула платок и вышла. Думаю, может, недалеко ушла, покличу ее. А она на крылечке моем клубочком свернулась и дрожит. Ну, я ее в дом и завела, чаем напоила. Пока я по хозяйству ходила, она прям за столом и уснула. Куда ее девать? Уложила спать, так она сутки-то проспала. «А чё говорит? Откуда она?» – любопытствовали бабы. В том-то и дело, что неразговорчивая она. Говорит, что с города, что сирота круглая. А куда путь держала, молчит. Я уж и так, и эдак, ни в какую. Вот не знаю, что и делать. Выгнать жалко, видно, идти ей некуда. Посоветуйте, бабоньки. Развела руками Марья. Женщины загалдели. С ума сошла, гони ее приблуду в шею. Вдруг воровка или еще хуже. И только Макаровна задумчиво сказала: «А я думаю, что помочь девке надо. Мало ли что с ней случилось. Ты ж, Марья, одна живешь, все на ноги жалуешься, а тут помощь. Воды натаскать, огород прополоть, да мало ли дел в хозяйстве. Не слушай никого. Дай Бог отблагодарить тебя судьба». И тут, как конец дебатам, подъехала заветная автолавка. Все кинулись занимать очередь, сразу позабыв про жиличку Марьи. Прошла неделя. Марья стала привыкать к гостье. Лена, так ее звали, девушкой была спокойной. И что радовало, работы не чуралась. О чем Захаровна не попросит, все сделает. Вот только козу доить не умела. Но это не беда. Марья с этим делом сама справлялась. Но куда деть бабское любопытство? Вот и стала она вопросами хоть что-нибудь выпытывать. «Неужели тебя искать никто не будет? И родственников никаких нет?» Спрашивала она как бы ненароком. Лена скупо отвечала: «Так говорила я вам, нет у меня никого. Вы не беспокойтесь, скоро съеду я от вас». Марье становилось стыдно. «Так не гоню я тебя, живи сколько надо». Только стала Марья замечать, что Лена стала полнеть. «Да ты никак в положении, девка?» – спросила она. Лена стыдливо кивнула головой. «И что делать собираешься, бедолага? У тебя ж ни документов, ни денег нет. Как же ты маленького поднимать будешь?» Растерялась Марья. А Лена заплакала. «Не знаю». Хозяйка цыкнула на нее. «А ну не реви,
Тут слезы ни к чему. Давай рассказывай, как на духу, что с тобой случилось?» Лена вытерла слезы и тихо заговорила. «У меня родителей и правда нет. Угорели они от дыма в нашей квартире. Соседи у нас маргиналами были, за проводкой не следили. Меня в ту ночь дома не было, у подруги ночевала. Мне рано утром позвонили. Так я и осталась одна в квартире с закопченными стенами. Институт пришлось бросить, ведь надо же что-нибудь кушать и за квартиру платить. А тут мамин брат родной приехал. Говорит, ты девка молодая еще, глупая. Тебя любой облапошить может. Давай мы к тебе переедем. Квартира у вас большая, места всем хватит. У нас-то и повернуться негде. В 2 комнатах вшестером живем. Ванька как женился, так плодиться стал. Вон опять ребенка ждут. А нам с матерью покоя нет. А так поживем у тебя, за тобой присмотрим. А как замуж соберешься, сразу съедем. У нас есть мыслишка. Домик в деревне прикупить. Вот денег подкупим и к природе поближе уедем. А мне так одиноко одной, да и страшно тоже, что согласилась я. Стали жить вчетвером. У дяди еще сын рос, Мишка, на год меня младше. Первое время даже здорово было. Ремонт небольшой сделали. А потом я Сашку встретила. Подруга нас познакомила. Стали мы встречаться. И тут моих родственников как будто подменили. Стали мне про Сашу всякое наговаривать. И такой он, и рассекой. Но я не слушала, любила его очень. Заявила им, что это мой выбор и моя жизнь. И не пора ли им обратно к себе возвращаться? К тому времени мы уже о совместном проживании задумывались с Сашей. Они вроде как засобирались. Даже коробки с вещами стали упаковывать. Но тут пропал Саша. На звонки не отвечал, не приходил. Дядя укоризненно мне говорил: «Вот видишь, какой оказался, а мы тебя предупреждали». Через подругу узнала его адрес. Поехала. А Саша со мной даже разговаривать не стал. Бросил только, что с гулящей дел иметь не хочет. Пришла я домой, и впервые со мной истерика случилась. Я то рыдала, то хохотала. Дядя вызвал неотложку. А они меня в закрытое учреждение и определили. Родственники мои подсуетились под эту историю. Надо мной опеку временную взяли. Жить с ними стало невыносимо. Упреки, попреки, оскорбления. И я не выдержала. Они к сыну на день рождения уехали. Заперли меня. Откуда им было знать, что запасной ключ у меня есть? Собрала я вещи, правда, паспорт не нашла. Спрятали, наверное. Денег у меня было немного. Я их под батареей прятала. Подруга адрес родственницы дала. Сказала, что та приютит меня. Ну, я на автобус и поехала. Как уснула, не помню. Проснулась от того, что водитель разбудил. Оказывается, он до конца маршрута доехал. Смотрю, а сумку мою сперли, а там и деньги, и адрес. Спрашиваю его: а такое-то село проехали? Он мне: давно уж проехали. Попросила его на обратном пути меня туда завезти. Не вопрос, говорит, покупай билет. А денег нет. Он так ехидно: можно и по-другому поступить. Я из автобуса как ошпаренная выскочила. Потом просто по дороге бежала без оглядки. Шла до ночи, сама не знаю куда, пока до вашего дома не дошла. Вот и все. Лена замолчала. Марья вытерла слезы и обняла девушку. «Бедная ты моя, разве можно так сироту обижать? Давай так, завтра у меня пенсия, а послезавтра к тебе поедем, хоть документы заберем». А за то время, пока Лены не было, произошло вот что.
Подруга позвонила родственнице и узнала, что Лена у них так и не появилась. Заявила в полицию. Те к ней домой. Покажите племянницу. А ее нет. Дядю в кутузку. Пиши, куда дел. В общем, когда Лена с Марьей приехали, родственники сразу съехали с проклятиями в ее адрес. Лена сейчас живет у Марьи. Ей скоро рожать. Квартиру сдает и на эти деньги планирует воспитывать ребенка. А Марья довольна, ведь скоро она станет бабушкой. Ведь Лена стала ей как дочь. Иногда так бывает. Приблудилась девчушка к хорошему человеку, к женщине с огромным сердцем, которых, к сожалению, очень мало осталось, которые еще могут пожалеть и обогреть.